Ну-ка, давай еще покачай. Хорош. Эх, зря я не заснял, как здесь сильно скрипело. Я только выложил видео, буквально через несколько часов приехал еще один подписчик, посмотрел на это все. Но у него здесь не полиуретановые прокладочки, а родные, и пробег более 200 тысяч километров. И вот то же самое, все лето скрипело. Сейчас все это смазали, также распирали зубилом. Все, скрип прошел. Так что это у многих, оказывается, такая проблема. Надо глянуть себя. Правая рессора тоже скрипит, только она немного по-другому. Не так пискляво. Но звуки есть. Сейчас смажем, посмотрим, поможет или нет при таких скрипах. Все, смазали. Теперь и здесь тихо. Вот здесь смазано возле серьги. Как? И вот здесь тоже смазали. И все. Слышно только, как пшикает амортизатор SS20 Sport. Все остальное тихо, тихо, тихо. Ну все, вырубай.